Это программа «Донбасс Реалии» в студии «Радио Свобода». Алексей Мацука, приветствую вас. Если я кому-то говорю слова «Донбасс», «Донецк», у каждого возникают свои ассоциации. Кто-то скажет «Донецкий», значит «Сепаратист». Кто-то подумает «Донбасс» — это футбол. Кто-то, возможно, вспомнит, что Донецкая и Луганская области до начала войны населяли 7 миллионов человек. И каждый из них говорил «Я из Донбасса». В украинском обществе, да и как в любом другом, много стереотипов и убеждений относительно того, что такое хорошо и что такое плохо. Есть устоявшиеся мнения о Донбассе и о его жителях. Но насколько они оправданы? Сегодня попробуем показать вам Донбасс таким, каким видим его мы, сами жители этого региона, военные, каким его видят на севере и на юге, в этих крайних точках региона, охваченными боевыми действиями. И покажем, каким видите его вы, наши зрители. Итак, первый сюжет из станицы Луганской. На протяжении всей антитеррористической операции одной из самых горячих точек луганского направления остается станица Луганская. По официальным подсчетам, там полностью было разрушено более 200 домов, повреждены около полутора тысяч. Однако, невзирая на все ужасы боевых действий, в станично-луганском районе продолжают находиться тысячи мирных жителей. Что бог даст, то и будет. И в подвал не даже? Нет. Ну, а у меня подвал под, под домом, что там там того подвала, а что там прятаться? Я парень такой, как говорится, как вам сказать, ну, в принципе, у меня рожденный утонуть не повесится. Что на, на это самое нарисовано, то и, то и будет. Уже больше месяца район обесточен. В некоторых селах нет газа. Однако перемирие сюда пришло в сроки. С момента объявления режима тишины выстрелы прекратились. В у нас вроде бы тишина. Тишина после того, как объявили. Вообще, сразу в 12 часов я с ногой. Это, это... Не верится, что она надолго. 15-10 минут, 12, хотя, ну, первого, уже вообще. Тогда это, где-то, а, просто... перед... ну, да, да. вообще даже в ночи. Я заснул было. хорошо вот это, да. тогда. Тогда хорошо, раз, ничего сейчас. не было. Насколько, мы не знаем, но пока спокойно. Уже неделю жители Станично-Луганского района ночуют в домах, а не подвалах. В настоящий ад их жизнь превратилась с середины января. Тогда в поселке Новая Кондрашовка каждый второй дом частично или полностью был разбит. Вот моя хата, да, посекло там, это чуть не сгорело, там видите, короб деревян, чуть это не занялось. Ну, света нет, тушить нечего. Стоя хоть плачь. Ну, слава богу, ветерок в сторону был. А там короб загорелся, там стропила, балки, все сухое. Шата сошпал. Сергей Викторович утверждает что снаряд разрушил не его дом, а его старость и детство внука. Во время бомбежек Станично-Луганского района он, как и тысячи его односельчан, выехали из Кондрашовки. После объявления перемирия вернулся разбирать завалы. От дома остались одни руины. Вот вы знаете, вот половина вещей, я даже не пойму, чьи они. Вот половина. Вот я вот смотрю, вот лежат вещи. Это не мои, это, видать, от соседей там взрывной волной принесло. Целых окон в домах Кондрашовки не осталось. Строительный мусор, в который превратились жилые дома, люди прячут в воронки от мин. За что ж я не вернулся? О, вот это... Мы засыпали, мы сказал. два векна разбитые, хату разбило. Вот эти мы... две тачки степло... высыпали сюда. Одну отвезли, а другу другую насыпали. Сейчас вот тут переберу по, стекле, по... Одно из наибольших желаний Станишан – дозвониться и сообщить родным о том, что живы. Но связи нет уже четвертые сутки. Да вот, вы, выхожу, пройду, где ловит, а так связи нет. Пусто и тихо. Одинокие прохожие, если не ищут связь, то спешат в магазин за продуктами. К счастью, говорят, он уцелел и работает. Выбили стекла, все равно работает. Все, что выбито. Товара на прилавках немного, но все необходимое пока есть. Перебои только с поставкой хлеба. Привозят его раз в два дня, да и хватает не всем. Пенсию жители станицы получают регулярно, но только на бумаге. На личности в банкоматах нет. Пенсию получаем. Вот. Ну я в Приватбанке на чат-банк переведу. За январь получила, а за февраль не, не привозят же. Это не, банкомат не заряжают. Станично-Луганской райгосадминистрации уверяют, деньги в банкоматах вскоре появятся и свет восстановят. Лишь бы не стреляли. Люди устали от постоянных бомбежек. Хоть несколько дней уже ночуют в домах, но спят одетыми. Боятся, что снова начнутся обстрелы. Да дай бог, нам лишь бы не стреляли. Нам лишь бы не стреляли. Мы же тоже люди. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Уже несколько дней как горячая точка превратилась в зону полной тишины. Мирные жители радуются покою и разбирают завалы. Военные признаются, что боятся тишины, ведь после каждого из так называемых перемирий обстановка на фронте только усугубляется. Тишина стала так. Устаний выстрел был в субботу у 25.12. Как бы... Ее провокация здесь стороны ЛНР. Но мы на них как бы, не ведемся, и делаем свое дело, общаемся с населением, проводим социальную работу. Неделя тишины на линии фронта в станице Луганской. Проверить обстановку в районе прибыл спикер -то Руслан Ткачук. Подполковник признается, сводки по Луганщине не отличаются от реальной картины. В станице тихо. Террористы не стреляют, и это вселяет надію, что это створить підстави для того, чтобы подалі выполнились минские договоренности. Батальон «Торнадо» базируется в 500 метрах от первого блокпоста, так называемый ЛНР. В последние два месяца ребятам на передовой пришлось не сладко. В командовании батальона не скрывают, что за это время было много убитых и раненых. Мирное не исключение. Мы местных поддерживаем. Людей осталось, ну, пенсия, там, ну, кто дети, там, старики. Вот еду им возим, кормим, потому что тоже все сидят точно так, как они. Ну, мы как они сидим без света, воды, газа, электричества. Они в одинаковых условиях абсолютно. Он, я побомбили, поехал, объезд сделал территории, проверил. Перед перемирием у меня каждый день жили, гибли мирные жители вот, по, по району, там один, два, три в день. Отбомбили, вот ночь, поехал, мертвых посчитал, позвонил, приехали и забрали. Почти у каждого торнадовца появился второй день рождения. У Марика эта дата – 9 февраля. Снаряд «Града» прилетел прямо в комнату к бойцу. Там вечер, все уже ложились спать. И тут я смотрю, напротив и за окном начинаются вспышки яркие после залпа. Я только встаю обулся, вот там вот напротив стула, и взрыв в этот момент. Я успел только руками закрыться в голову от кирпичей. И так попало, тут отставал, за секунду до этого могло в голову попасть так 15-20 сантиметров от головы прошла эта труба. Больше всего подарков со стороны ЛНР было как раз до перемирия. Так была практически разрушена Кондрашовская амбулатория, в которой базировался батальон. Бойцы не унывают и признаются, готовы воевать, даже если не будет продовольствия и оружия. Однако в мирное решение конфликта не верят. Считают, с отводом тяжелой техники станица перестанет быть частью Украины. Если мы с едим, просто с большой линии, просто как бы переконаны що займуть, займуть всю территорию територію і потім будемо жалкувати про це. Пока тишину нарушают одинокие взрывы. Однако военные объясняют, это наши нашли и уничтожили очередную растяжку. Мирные жители радуются покою, разбирают завалы, молятся и верят, что тишина плавно и незаметно превратится в мир. От войны устали. Виктория Ковалева и Петр Ковалев. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Что думают и знают жители Мариуполя о северном Донбассе, о своих земляках оттуда, разбирался наш журналист в столице Приазовья. Что вы знаете о Луганской области? Ну, что, что она есть, а что там? Есть и были те что. А, ну а какие-то, что, что там, какая экономика? Там, вообще? ну что там? Ну, там? все сейчас полуразрушено. Какая там экономика? Ну а вы там были вообще? Ну, по молодости был. Да? Ну, а вы там были, вы как-то за событиями следите? Стараюсь не следить за событиями, потому что большинство, наверное, засоряет мозг или наоборот ты думаешь о каких-то не очень хороших таких мыслях. То, что там ну, более менее творится, тоже хорошие вещи, скажем так. А вы были там вообще когда-нибудь? А Луганской области это как стал славен, даже еще хуже. Просто, просто убивает народ, просто убирают. Как вам сказать, сейчас там идет война, и она будет идти эта война еще долгая. Но ну, надеемся, что она скоро закончится. А вы были там когда-нибудь? Да, и я там был, я там учился, я там работал, я был, я туда уехал. А что можно знать? В первую очередь. Идет? Ну, да. Война, Мамская война. Украина, как и Льоневская. Вот. Промышленный регион. Промышленный регион. Вы были там когда-то на территории? Да, я был в да, ГАТО, не Алчевске, на Металлическом, в Камбербанке, в Я ничего не знаю. А вы были там когда-нибудь? Нет. Что там война идет? А ну, что ну... еще? Председатель Донецкой областной государственной администрации Александр Кихтенко ежедневно находится на территории области, в Краматорске. Это теперь неофициальный областной центр. Удается ли ему управлять территорией с таким количеством разрушений, где идет война? Об этом наши журналисты поговорили непосредственно с Александром Кихтенко. Я понимаю, что сегодня бюджет пустой. Забирают всю войну. Я все это понимаю. Но все эти вопросы мы, конечно, будем решать. И я возлагаю надежды больше на инвесторов, те, которые... Хотят зайти сюда, в Донецкую область, и будут заходить, это точно. Потому что у нас был недавно 10-й международный форум в открытый, экономический, открытый Донбасс. И есть хорошие наработки, есть нормальные программы. Я думаю, что все эти проблемы будут решаться. То, что с бюджета областного, мы будем тоже думать как, каким образом финансировать этот объект. Перспективные шахты в те заводы машиностроительные, которые имеются у нас на территории Донецкой области, в сельское хозяйство, в развитие малого и среднего бизнеса. Есть много тем сегодня для того, чтобы возродить, поднять Донбасс. Дороги надо восстанавливать. Ну, вы же понимаете, надо придется, наверное, создавать целые города новые, потому что экономически невыгодно будет восстанавливать, если они полностью разрушены. Людям надо создавать рабочие места. Ну, это отдельная тема, и о ней надо говорить очень долго, оперируя цифрами. Сегодня готовится программа такая. У нас есть серьезные инвесторы, которые участвуют в этом. Мы будем обязательно размещать оборонные заказы и на предприятиях в Константиновке, и например, в Краматорске, и в Мариуполе. Все это будет. Кто-то продолжает жить устоявшимися стереотипами о Донбассе и Донецке, кто-то смотрит глубже и пытается найти ответы на сложные вопросы из прессы и телевидения. Журналисты «Донбасс. Реалии» постоянно находятся в зоне конфликта на востоке, чтобы рассказать всей стране о том, что на самом деле происходит у нас дома. Пишите нам на электронку, пишите мне в фейсбуке и твиттере, не молчите, сообщайте все новости из ваших городов. Ни одно письмо не останется без ответа. На этом все. С вами был Алексей Мацука. До свидания.